Ми скинули режим Януковича і цього ідола. і саме ми в будь-який час можемо скинути і яценюка. Тому що терпіти люди не будуть. Люди, коли я не приїду, мені всі питають. Передайте Яценюку, спитайте його, як вижити на тисячу гривень. Зараз люди. Потребовывают инициативу створения темчасовой отличия комиссии Верховной Рады, испытаний, перевирки, фактов коррупционной деятельности, заблокования, раскрытия коррупционных схем сбоку премьер-министра Украины и кабинета министров Украины. Вот люди подписывают. Как Януковича не стала пенсия, не стала повышаться, то потихонечку она повышалась, вот, как при Януковиче пенсия. При нынешнем правительстве пенсия ни разу не повышалась. Она даже трошечки уменьшилась. Может быть, с этой комиссией все-таки как-то получится удерживать э, какие-то потоки финансов, которые уходят в не те русла, которые полагаются.